привет! Сегодня у нас 4 марта. Иду в сберкассу платить за квартиру. Вот, а заодно я решила с вами поговорить и прочитать вам свое стихотворение. У нас завтра обещают метель. И вот как раз стихотворение на эту тему. Опять на улице метель. Март спрятал солнце. Разрисовал морозный день мое оконце. Душа, как чистое белье. Живи и здравствуй. Засыпал снег жилье мое. Март властный, царствуй. На взбитых ветром облаках улегся полдень. Весна спешит на каблучках в угоду моде. С утра метель, в обед капель. Год високосный готовит таинство купель. Март судьбоносный. Стихотворение я это написала в 2012 году. Тогда был год високосный, поэтому вот такие и стихи получились. Немножко приболела. Завтра пойду к терапевту. У нас попасть к врачу в Козлях вообще невозможно. Позвонила в понедельник. Говорю, хочу попасть к терапевту и к невропатологу. Мне говорят, все уже занято. Я говорю, так мне хотя бы вообще попасть. Но в итоге к терапевту записали на пятницу, а к невропатологу вообще якобы мест нет. Говорят, звоните в конце недели, может быть, на следующую что-нибудь. Представляете? Короче говоря, вот так вот. Хочешь жить, не болей. Ну, на этом пока все. Пока-пока. Счастья вам, люди добрые. Пусть у вас все будет хорошо. Подписывайтесь.